Я играю за две команды, нахожусь между двух огней. Мне пути открыты и в ад, и в божественное пристанище. Но ощущаю, на свете этом нет никого грешней. Смотрю в зеркало на себя, подсознательно осуждающе. Этим утром я снова проснусь в белоснежной постели, под боком любимого мальчика, сладкого, как зефир. На завтрак он сделает блинчики в карамели, в лоб поцелует и скажет, что я для него весь мир. К сумеркам буду под 200 нестись по МКАДу, с мужчиной моей мечты, от которого сносит крышу. Ощущать на себе его руки, упоительную прохладу. Он скажет какую-то пошлость, но я его не расслышу. Я живу две жизни, ношу две маски, люблю двоих. Сегодня принцесса, а завтра развратная шлюха. Для меня нет возможности выбрать ни одного из них. Свет, стабильность, ваниль или страсти, игра и чернуха. Я сама себе говорю, что уже истекает время. Две большие мои любви на чаше смертельных весов. На меня наконец озаряет. Они оба тяжелое бремя. Я люблю лишь себя, ну а вы для красивых стихов.